Февральское утро выдалось морозным, но доноры терпеливо дожидаются своей очереди. Сдать кровь – такое желание, из раза в раз возникает более чем у 80 котовчан. Передвижная станция переливания приезжает в Котовск раз в три месяца. Многих доноров врачи уже знают в лицо. Это не может не радовать. Кровь нужна всегда, вне зависимости от группы. Известно, что кровь, срок годности крови всего лишь 20-40 суток. И поэтому она истекает, как, как родничок ценный, истекает, требует пополнения. Вот В Котовск мы с радостью приезжаем, как в Маршанск, в Рассказово, в другие некоторые районы, где высокая активность доноров. Я сам, вы помните, сдаю кровь с 1978 года, являюсь уже почетным донором и всех призываю, котовчан, кто еще не был у нас в гостях, в нашей, нашей ласточке, к нам приходить. Нам нужны новые и новые доноры. Но помните о том, что донором может быть только взрослый человек с 18 полных лет. Верхняя граница возраста не указана, потому что можно сдать кровь и 70-летнему человеку, если он здоров, он имеет на это право. Но нужно приготовиться, спросить доктора, если имеются заболевания своего, нет ли противопоказаний, не торопиться с этим. Приготовиться по диете, алкоголю, таблеткам, почитать внимательно интернет или, или нам позвонить. И всегда мы рады новым и новым донорам. А уж как я рад моим активным донорам, они вплоть до, до обнимания. Вы говорили о реакции. Уже как родные? Как родные. Огромный автомобиль снаружи, внутри, оснащенная самым современным оборудованием, лаборатория на колесах. Здесь все мобильно, цивилизованно и стерильно. А среди тех, кто только дожидается своей очереди, Сергей Алексеевич, почетный донор Российской Федерации. Свою такую редкую четвертую положительную он сдает с 1976 года. Признается, почти все лица доноров знакомы. Это как родные люди, объединенные общей идеей. Делай людям добро, добром тебе это откликнется. Вот. Если это, тем более, кровь, замены еще пока не придумали. Вот. И, по-моему, кровь надо постоянно, это для людей добро. И вот мы нашим ребятам на заводе ездили в Москву кровь сдавать. Сейчас вот передают, что они уже выписались, чувствуют себя хорошо. Вот. Им хорошо, значит, и мне хорошо. Сдача крови – процедура недолгая и, как уверяют врачи, полезная. Противопоказания есть, но их совсем немного. Потребность в крови не исчезает. Поэтому специалисты ждут всех желающих помочь ближнему своей кровью в пункте переливания. Екатерина Краснова, Евгений Краснов, Котовские новости.